Да, у казахов не было государственности. Он ее создал. Путин должен был бы знать, что государства на территории Казахстана появились задолго до появления государств на территории России. Был тюркский гаганат, была Золотая Орда, которому платили дань русские князья. До 1480 года русские князья платили дань Золотой Орде. Независимости России всего 500 лет на самом деле. Ни Крым, ни Украина, ни Казахстан, ни даже Башкортостан, ни Татарстан, ни тем более Кавказ не является исконно русскими землями исконная русская земля, только территория вокруг Москвы, Новгорода, Рязани, Владимира. Остальные все земли завоеваны русскими царями или другими путями присоединены к России. Прежде чем руководить государством, прежде чем претендовать на территорию других государств, необходимо изучать историю. Все эти государства, которые находятся на территории России, все эти автономные республики, Татарстан, Башкортостан, республики Северного Кавказа получат независимость. Казахи прекрасно знают,